И всем приятного аппетита! Та-да-да-да-да-да. Так, все сейчас попробуем, и каждый даст свою оценку. Тоня последняя пьет. Нет, я Ты первая. кашляла утром, и у тебя сопли. Вообще, Алена тоже кашляет. Так, Я полем, мне ладно, можно. ладно, попробуй. Так я попробую. Это фигня, это в мусорку. Ты лучше попробовать. Сейчас, Леня. Если что, я всех предупрежу. Я понесла, потому что ну, девяточка, неплохо. Неплохо, да? Солдат. Десяточка. Экс. Непонятно. Пятерочка. Ну, здесь присутствуют вкусовые нотки из моего детства.